писательница недавно закончила педагогический колледж и перед поступлением на работу прошла обязательный медосмотр, в том числе и флюорографические обследования. Все документы у нее лично проверяла заведующая этим дошкольным заведением. Я работала в Украине, инструктор по физкультуре, она молодой специалист, пришла с ней обвинить, это круто. Типа, а что ты мимо банки-то руки тянешь? Как стало известно, во время дненосмотра девушка-воспитатель жаловалась на каждую температуру. Но тогда врачи не разглядели в этих симптомах опасную болезнь. Докурант да может развиться очень быстро. Я вас подхожу, может быть, буквально за несколько На данный момент все дети прошли обследование. По словам главного врача Алчевского диспансера, заболевание не у кого не выявлено. Дети, контактировавшие с туберкулезом воспитательницей, в течение года будут получать профилактическое лечение и находиться под наблюдением педиатров. Министерство образования распорядились провести проверку во всех дошкольных заведениях Булганской области, а в городской прокуратуре обещают выяснить, кто допустил к работе в Булгане педагога с открытой формой туберкулеза.